Мы хотим сейчас сделать э, такой перерыв э, от работы небольшой и э, провести приятную процедуру. Э, за вот эти два ближайших дня э, частенько упоминался оргкомитет и э, э, ухвалили ну, хвалили оргкомитет. Э, э, дело в том, что как кажется, не нужно забывать и не просто хвалить нужно. Без тех людей, которые мы сейчас, которых мы сейчас собираемся наградить, ни конференция бы не состоялась, ни работа Оргкомитета была бы невозможна. Это люди, которые двигали, вот двигали это мероприятие с самого начала, еще с того момента, когда первый раз собрались и определили, где будет, какая тематика, что будет происходить. Вот сейчас мы эту процедуру начнем. И я, как главар комитета, очень-очень-очень благодарен всем тем людям, которые сейчас будут отмечены. Так, витаю вас всех. За значный внесок в организацию форума нагороджується Роман Шпек. Так, да, получает награду Роман, Шпек, Роман Шпека представляє. <свят> ну, не совсем Роман Шпек, це руководитель Руководитель апарата Набу. Так за значний внесок в роботу в організацію форуму нагороджується Олена Коробкова. Також дипломом нагороджується Володимир Нагорнюк. Ну, його нету, тому э, ми передадимо йому диплом, ми його просто об'являємо. <заводжує> <заводжує> Нагорнюк це Національного а... Національний банк України, Арті. А, давайте мені люди, хто це? От. Це, профільного департаменту, це керівник IT-департаменту Національного банку України. Дипломом нагороджується Сергій Шацький. Спасибо. Я скажу, что вот много работы проделано, которой не видно, и не всегда хватает времени. Спасибо коллегам за организацию. честно. спасибо. Диплом вручается Татьяне Лебеденец. <соединяем> а, тоже отсутствует. Передадим. Департамент Лебеденец большой вклад, реально большой вклад внес в работу конференции, поэтому мы с удовольствием это делаем. Также дипломом награждается Герман Богатырев. Работал и тоже отсутствует. Нагороджуємо дипломом Сергея Люльченко. Сергей Люченко будет завтра, у него доклады. Это представитель департамента Лебеденец. Euh, і завтра ми всі його увідемо. Також диплом вручається Віктору Лисицькому. <плес> да, Віктора Лисицького ми всі знаємо, він, от, <свят> завтра, завтра буде, ми йому вручимо диплом. Артура Загороднікова. Тоже нет. Так. А, диплом вручається Владиславу Довганичу. Владислав, спасибо огромное. Владислав один, вот реально один из тех людей, без которых ни первая, ни вторая конференция бы, она бы не состоялась просто. Також дипломом нагороджується Олена Кузьмина. Олена Кузьмина, она, мы ее видели все. Видели. Наступным да. дипломом нагороджується Александр Дрелинг. Ну тут комментарии излишни. Спасибо вам огромное. Спасибо вам огромное. Просим отримати диплом Андрей Абакумов. Андрей, спасибо огромное. Спасибо огромное. Также дипломом награждается Вадим Яловецкий. Вадима нет, он за границей в командировке. А вот есть, есть представитель э, Юлита. Спасибо вам, спасибо. Вы, вы, вы очень здорово поддерживаете это движение. Так уж диплом вручаем Татьяне Герасимчук. Татьяна Герасимчук. А Татьяна Герасимчук находится... А, вот, вот, вот. Это компания Сементек. Пришли любите жаловать. Вручаем диплом Владимиру Назаренко. Владимир Назаренко. Приезжает к нам, нам из-за границы. И, и первая и вторая конференция не в последнюю очередь благодаря ему проводятся. Это компания Иксия. Компания Иксия. Пользуется случаем, приходите к нам в гости. Вот у нас там крайняя комнатка в углу. Мы расскажем про наши продукты, которые совершенно являются удивительными. И хочу сказать еще, что вчера мы получили э, Оскара, можно сказать, в, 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 IT Security, то есть это большая конференция RSA, которая проходит в Сан-Франциско в эти дни. И мы там получили самую главную награду. Так что награда... Поздравляем. Награда, да, Поздравляем. Вот, э, со стороны ITS. Вы представляете? Да. Вручаем <звучит> диплом Петро Яцук. Петр Петрович. Где Петр Петрович? Ушел уже? Ну, сейчас, ну, может быть, найди его. Також да, дипломом ты... нагородживается Мирослав Мищенко. Мирослав Мищенко. Компания Спасибо. спасибо. А, все. Вам спасибо огромное. Вам спасибо. Наступный диплом Михаил Раков. Михаил? Михаил? Да, да. Михаил, спасибо вам большое. Спасибо вам огромное. Спасибо. Спасибо. Наступный диплом Олег Иванов. Олег. Компания Фортенет. Дел, компания Фортинет Dell. Без них тоже невозможно было бы организовать эту конференцию. И последний наш диплом за значный внесок в организацию форума вручается Володимиру Илибману. А, подождите, еще же э, нацбанковский диплом один должен быть. Да, да, да. Еще один диплом мы вручаем Антону Кудину. Его интересы, да, его интересы представляет заместитель Елена Ярковская. Спасибо вам, спасибо. Спасибо за увагу. Теперь запрошу а на а, Да, такая приятная процедура, наверное, закончена. Всем спасибо.